Спасибо им за то, что были, за все хорошее, что сделали для нас театром и кино. Они все жили судьбу нелегкую из них, кто испытал подчас горе родных и близких, товарищей, друзей. Прощальных про слова мы еле только молвим, кому и сколько Бог дарует жизни дней, и, может быть, кого на Божий суд выносит. Да, жить мы все хотим, особенно без боли. Не получается по-нашему, иной раз не всегда, но смерть такая штука, она на нас не смотрит. Страдание и горе от смерти лишь беда. Вот так людская плоть, подверженная смерти, тяжелая болезнь, бывает не с руки. Надеемся все выжить за жизнь. Мы платим деньги, а если денег нет, то в нищете умри. Известный нам актер, певец, танцор, художник, писатель, журналист, поэт или режиссер. Все просто люди мы, и даже бедный дворник. А смерти все одно, какой бы ни был вздор. Мы молимся, скорбим, еще и сожалеем, с печалью на глазах о том, кого уж нет. Жизнь именно свою ценить мы не умеем, а именно здоровью, какой наносим вред. До старости доживших так буквально мало, кто прожил без болезней, здоровеньким ушел. Но фактор всех смертей по-разному, однако, от ненависти, злости, кто чью судьбу извел. И как не горько это, но жить все продолжаем, а жизнь так нереальна, как бы хотели мы. По-тихому уходим, с небес на все взираем, где предстоит быть вечно в просторах для души. Пройдет немного время, мы поминать всех будем, выискивая фразы для тех или иных. Так горькая потеря, опять мы все горюем, и не вернешь слезами любимых, дорогих. Прибавит память список, фамилию и имя, и памятник заранее кому-то припасен. Плиты надгробной слита, комфортная могила, а мы, однако, далее хороним и живем.